Не забудьте подписаться на канал, поставить лайк и написать в комментариях, как бы вы поступили на месте Раи. Эта история кажется обычной только в самом начале, но уже через несколько минут все перевернется так, что вы не сможете оторваться до самого конца. Рая всегда считала себя счастливой женщиной. Ей было 42 года, она работала бухгалтером в небольшой строительной фирме, любила порядок, тишину и семейные вечера. Муж Виктор трудился водителем в частной компании и часто возвращался поздно. Их дом стоял на краю поселка, где почти все знали друг друга с детства. По вечерам улица пустела, только фонари тускло освещали старые заборы и калитки. Соседка Зинаида Петровна жила напротив. Женщина была любопытной, иногда слишком, но Рая относилась к ней спокойно. Пенсионерка часто сидела у окна и замечала все, что происходило на улице. Иногда это раздражало соседей, зато никто не мог отрицать, глаза у нее были внимательные. В тот вечер Виктор снова задерживался. Рая приготовила ужин, посмотрела на часы и тяжело вздохнула. Муж написал короткое сообщение: «Буду поздно. Срочный рейс». Такие сообщения приходили все чаще. Раньше он хотя бы звонил, а теперь будто стал чужим. Около 9 вечера в дверь неожиданно постучали. На пороге стояла Зинаида Петровна в старом платке и с тревогой в глазах. «Рая, ты только не пугайся. Я не хотела вмешиваться, но обязана сказать. Что случилось?» Соседка оглянулась по сторонам и понизила голос. «Уже третью ночь кто-то стучит в вашу калитку. Тихо так, 3 раза. А потом уходит. Я сначала думала, показалось. Но вчера видела силуэт мужчины». Рая нахмурилась. «Может, подростки балуются?» «Нет. Вчера после стука твой Виктор вышел во двор». У Раи внутри все похолодело. «Что?» Я сама удивилась. Он вышел, поговорил с кем-то у калитки и быстро вернулся в дом. А утром будто ничего не было. Рая попыталась улыбнуться. Наверное, знакомый какой-то. Но улыбка вышла натянутой. Всю ночь она не могла уснуть. Виктор пришел почти в час ночи, тихо разделся и лег рядом. От него пахло чужими духами, но Рая уже не знала, это правда или ей кажется. Утром она решила не устраивать скандал. Вместо этого заехала после работы в магазин техники и купила недорогую камеру наблюдения. Продавец помог настроить приложение на телефоне. «Хотите видеть, кто приходит ночью?» – пошутил парень. Рая только молча кивнула. Камеру она установила незаметно, направив прямо на калитку. Виктор в тот день был необычно добрым, сам помыл посуду, даже принес торт к чаю. От этого становилось еще тревожнее. Ночью Рая специально сделала вид, что уснула. Виктор долго ворочался, а потом тоже затих. За окном стояла абсолютная тишина. И вдруг, тук, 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 тихий стук в калитку. Сердце Раи забилось так сильно, что она испугалась, муж услышит. Виктор осторожно поднялся с кровати. Очень тихо, словно делал это не впервые. Он накинул куртку и вышел из дома. Рая схватила телефон и открыла приложение камеры. На экране появился двор, освещенный луной. Виктор подошел к калитке и быстро открыл ее. Рая замерла. На улице стояла молодая женщина в светлом пальто. Она нервно оглядывалась по сторонам. Виктор что-то сказал ей и взял за руку. У Раи потемнело в глазах. Но через секунду произошло странное. Женщина протянула Виктору какой-то конверт. Муж резко отшатнулся и начал качать головой. Потом оглянулся на дом. Рая прибавила звук. «Я больше не могу ждать», — тихо сказала незнакомка, она должна узнать правду. «Ты обещала молчать», — прошипел Виктор. «А ты обещал помочь ребенку». Рая почувствовала, как земля уходит из-под ног. «Ребенку». Виктор резко схватил женщину за локоть. «Уходи отсюда, немедленно». Но женщина вырвалась и бросила конверт прямо на землю. «Тогда скажу ей сама». Она развернулась и быстро исчезла. В темноте. Виктор еще несколько секунд стоял неподвижно, потом поднял конверт и вернулся в дом. Рая едва успела закрыть приложение и притвориться спящей. Муж лег рядом, но она чувствовала, он дрожит. До самого утра Рая смотрела в потолок и не понимала, что делать. В голове крутились сотни мыслей. Любовница, ребенок, тайная семья. Утром Виктор ушел раньше обычного. Даже кофе не допил.
Как только дверь закрылась, Рая бросилась искать конверт. Она перевернула куртку мужа, осмотрела машину, шкафы, и, наконец, нашла его в гараже под старыми инструментами. Руки дрожали так сильно, что она едва смогла открыть бумагу. Внутри лежала фотография мальчика лет 10. Очень худого и бледного. А еще медицинские документы. Диагноз был страшным. Мальчику срочно требовалась дорогостоящая операция. Рая медленно опустилась на стул. На обратной стороне фотографии было написано: «Это твой сын. Я больше не справляюсь одна». Мир вокруг будто остановился. Рая сидела неподвижно почти час. Потом снова и снова перечитывала записку, надеясь, что ошиблась. Когда вечером Виктор вернулся домой, она молча положила перед ним фотографию. Муж побледнел мгновенно. «Ты рылась в моих вещах. Это все, что тебя сейчас волнует». Он тяжело сел на стул и закрыл лицо руками. Долгое время в доме стояла тишина. «Скажи хоть что-нибудь», – прошептала Рая. И тогда Виктор начал рассказывать. Много лет назад, еще до знакомства с Раей, у него был короткий роман. Женщина забеременела, но уехала в другой город и ничего ему не сказала. Несколько месяцев назад она неожиданно появилась снова. И сообщила, что мальчик тяжело болен. «Почему ты молчал?» – голос Раи дрожал. «Я боялся тебя потерять. Поэтому врал мне каждую ночь». Виктор опустил голову. «Я хотел сначала все решить. Найти деньги, помочь ему». Рая смотрела на мужа и не узнавала человека, с которым прожила почти 20 лет. А эта женщина приходит по ночам потому что ей стыдно. Она не хочет, чтобы ее видели соседи. И потому что я сам просил не приходить днем. Рая резко встала. «Ты сделал меня посмешищем. Весь поселок уже, наверное, обсуждает ваши тайные встречи». «Нет, все не так». «А как?» Он вдруг впервые за вечер повысил голос. «Я пытался спасти ребенка». Эти слова ударили сильнее любой ссоры. Рая отвернулась к окну. На улице медленно падал снег. Все казалось чужим и холодным. Несколько дней они почти не разговаривали. Виктор спал в гостиной. Рая ходила на работу как в тумане. А потом снова пришла Зинаида Петровна. «Ну что?» – осторожно спросила соседка. «Узнала, кто ходил?» Рая устало посмотрела на нее. «Узнала». Соседка сразу оживилась. «И кто она?» Рая вдруг поняла, как сильно устала от чужого любопытства, сплетен и подозрений. Женщина, которой очень нужна помощь. Зинаида Петровна удивленно моргнула. «В смысле?» Но Рая уже закрывала дверь. В ту ночь она долго сидела на кухне одна. Потом открыла фотографию мальчика и внимательно всматривалась в его лицо. Он действительно был похож на Виктора. Те же глаза, тот же упрямый подбородок. И вдруг Рая представила другое, больничную палату, испуганного ребенка и женщину, которая приходит ночью не из-за интриг, а потому что не знает, как спасти сына. На следующий день Рая сама попросила у мужа адрес больницы. Виктор не поверил. «Зачем? Просто дай». Когда она вошла в палату, мальчик спал. Очень худой, с капельницей в руке. А рядом сидела та самая женщина из «Ночи у калитки». Увидев Раю, она побледнела. Я не хотела разрушать вашу семью». Рая медленно подошла ближе. «Поздно об этом говорить». Женщина опустила глаза. «Простите меня». Рая долго молчала, потом тихо спросила. «Сколько еще нужно денег на операцию?» Женщина растерянно подняла голову. «Что?» Я спросила, «Сколько не?» «Хватает», у женщины задрожали губы. В тот момент Рая поняла одну страшную вещь. Иногда ложь рождается не из предательства, а из страха, но от этого она не перестает причинять боль. Через месяц мальчику сделали операцию, Виктор продал машину. Рая сняла почти все свои сбережения, помогли даже коллеги с работы, а Зинаида Петровна еще долго выглядывала в окно, пытаясь понять, почему к дому Раи теперь иногда приезжает та самая женщина уже не ночью, а днем, только теперь они пили чай на кухне втроем. Семья Раи уже никогда не стала прежней, но однажды вечером Виктор тихо сказал «Спасибо, что не отвернулась». Рая долго смотрела на него, а потом ответила «Не ради тебя, ради ребенка». Иногда жизнь ломает доверие одним тихим стуком в калитку, но именно после этого стука человек вдруг понимает,
Кто он на самом деле? Если эта история тронула вас, обязательно подпишитесь на канал, поставьте лайк и напишите в комментариях, смогли бы вы простить такую ложь, и что бы сделали на месте Раи.